Ладно, я согрелся. Привет. Что сказать? Когда я приехал домой, на мне были ссадины. Бабушка сидела, плакала, говорила, что меня избили где-то в подворотне, а я наврал, что на какое-то шоу ездил, выступал. Дядя сказал, что я придурок, херней занимаюсь. Мать сказала, что, когда-нибудь наиграешься, успокоишься. Я не могу сказать точно, почему именно рестлинг приносит такое удовольствие. Кто-то находит это удовольствие, в игре на фортепиано. Это, грубо говоря, те 10 минут жизни, которые, реально ты чувствуешь, что ты живой. А остальное время, это так, подготовка. Все же знают, что заранее победа известна. Тогда для чего? А рестлинг — это невообразимое зрелище, это шоу, это насилие и это сказка. Это спортивное развлечение, в прямом смысле слова. Конечно, шоу. Но больше как спорт, скорее всего. Как-то примерно 50 на 50, то есть там поровну и того, и другого. Это экстремальный вид спорта без соревновательной составляющей. Меня зовут Смертный Бог, и это значит, что мы сегодня суши закажем. Все. Мы находимся на улице Складочная, в городе Героев Москва. И здесь находится тренировочная база Независимой Федерации Рестлинга. Здесь порядка 50, наверное, человек. Вот. То есть о нас знают вообще в мире, но нам не звонят. Потому что мы даем неправильные номера. В России мы практически каждый друг друга знаем, потому что все-таки делаем одно дело, все это делается на лютом энтузиазме. Вот. У всех одни и те же проблемы, поэтому это, скажем, такое одно большое братство. В Нижнем Новгороде, наверное, 12 рестлеров, которые могут выступать. Вся сила уральского рестлинга перед вами. Также есть в Санкт-Петербурге и череповецкие парни. Вот отсюда мы обычно выходим. То есть здесь проходят и тренировки, и съемки интернет-шоу «Удар». Это наш ринг. Упасть на него и примерно упасть на мат обычный, это то же самое. Нам многие говорят, что у нас надувной ринг. Сейчас я вам покажу, насколько он надувной. Это сплошная металлическая конструкция, поперечины металлические и вот такие вот деревянные доски. Небольшой матик. Это все, что нас защищает. Чем он отличается от боксерского? На боксерском не натянуты канаты. Они натягиваются достаточно сильно, так, чтобы человек мог на нем стоять. Все рестлеры – люди, которые готовы жертвовать своей спиной. Если ты хочешь быть рестлером, твоя задача не обращать внимания на свою боль. Каждое твое падение, приносит тебе вред. По-любому каждый из нас получает по несколько микросотрясов за матч. Кто-то получает даже не микро, а нормальное такое сотрясение. У каждого практически, кто выступает более 2 лет, уже колени дают о себе знать. Конский бальзам. Постоянная компрессия позвонков выдала мне в районе 5 грыж только в поясничном отделе. Вот с 2014 года я этим мучаюсь. И все равно меня не заставляет это уйти отсюда. Что-то будет болеть все время. Это неизбежность, это наша жизнь, мы через нее идем, как через океан страдать. В 6, в 7, в 5, не помню конкретно. Конечно же, смотрел по ТНТ. Титанов рестлинга с Фоменко. Даже с экранов телевизора смотреть на эту харю страшно. Играл в игру на Сеге. И потом забыл об этом лет на 12.
Занимался я много чем. Это начиная от в школе, когда всех мамка привела за руку на карате. Потом, так как я из города Шахты Ростовской области, у нас очень популярно было это казачьи боевые искусства. По факту мы пели казачьи песни, что махали палками, и нам говорили, что это очень нужно. Когда мне чувак с параллельного класса просто сломал нос, я такой, блин, а чем ты занимаешься? Такой, боксом. Я такой, серьезно? Тоже хочу. Сейчас, по мне, как бокс для меня это как кардионагрузка. Также я занимался борьбой, но там греко-римской не очень много, с переменным успехом. Мы поехали с друзьями на дачу, и там были охрененно огромные сугробы. Я такой просто подошел к чуваку сзади и бросил его броском из рестлинга. И я такой, блин, рестлинг это все-таки прикольно. Надо посмотреть, есть ли он в Москве. Ну, просто я помню, когда-то видел по 7 ТВ, НФР, что-то там, но думаю, наверное, уже не существует. Слышь, фуфло, какого хрена ты сделал? Я тебе реально помог по-пацански, как пацан пацану. А ты как мне ответил? Коленом в зубы? Набрал в интернете, существует, подал заявку на обучение, мне тут же ее прям через 1,5 часа одобрили, и я поехал на свою первую тренировку. Так было в Капотне, это же была жопа, ты еще студент, у тебя ни хрена нету денег ни на что. Ты едешь на метро, потом на автобусе. И долго думаешь, такой, блин, я, наверное, пропущу свою остановку. И тут полю какие-то странного вида ребята, и они что-то едут и базарят за рестлинг. Я так прислушался и думаю, я выйду вместе с ними. Вот, я вышел, оказалось, что я правильно попал. Я посетил первое шоу. Я не ходил до этого на шоу НФР как зритель. И заиграла музыка первого дебютанта. Это была такая ложовая какая-то музыкальная тема. Дешевая, деревенская вот эта вот светомузыка. Там как будто украли светофор в деревне. Но тогда я просто стоял. Мне казалось, будто это я выхожусь. Меня переполняло что-то изнутри. И как бы до сих пор, когда я оттуда выйду и иду, я не теряю этого ощущения. Сначала я такой прям стою, у меня начинают краснеть уши. Но это вот чувство какого-то внутреннего перевозбуждения. Ты ждешь, когда закончится следующий матч. Я уже вот хочу быть там. И вот тебя объявляют, звучит музыка, и ты появляешься. Ты такой понимаешь, что, блин, да, вот сейчас это будет. Ну, это да, это фанатизм. Рестлинг, в первую очередь, как и абсолютно любой вид около театрального, я бы сказал, развлечения, он обязан содержать в себе вот этот скрипт добро и зло, и вечная их борьба. Здесь есть сказка, здесь есть сюжет, здесь есть определенная театральность. Это как боевик, хороший парень, плохой парень, их взаимоотношения, их борьба и что будет в конце. Меня зовут товарищ Серб. Я выступаю в образе советского борца. Вообще у нас это называется гиммик. У каждого рестлера есть свой гиммик и, соответственно, свое поведение на ринге. Товарищи, наша страна медленно, но уверенно возвращается в Советский Союз. Теперь взял серб на плечи Виталий Самуанский, советский дроп. Коммунистический дроп. Меня зовут Алексей Хитрых, я один из лучших, если вообще не лучший здесь, я самый жестокий отмороженный парень, не задавать свои вопросы. Помолчи! Меня зовут Алексей Татищев, я прямиком из Екатеринбурга, я являюсь потомком основателя нашего города. Меня зовут Михаил Зверев. Я из города Нижний Новгород. На ринге я обычно представляюсь как Сигур. Меня зовут Харви Райда. Меня зовут Умри Молодым Санчес на ринге, а в жизни меня зовут Ростислав. Меня зовут Лешенька. Внук мой. Урайте. Это дедушка. Урайте, дедушка. Нынешний образ родился у меня после прочтения книги Нила Геймана «Американские боги», да. Визуальная составляющая — это обязательно моя подводка глаз, которую я спер из сериала «Викинги» у моего обожаемого персонажа Флоки. Он настолько обожаемый, что он прям находится на мне. Я всегда так бы ходил, если было бы можно. Вот, но нельзя. Второе — это
Я расписываю свое тело рунами, в зависимости от настроения. Ну, сейчас, да, я еще прикрепляю себе большую такую мощную косу, как, опять же, спертую у Рагнара из сериала «Викинги». Я надеюсь, что нет, и не отлетит в первые 5 минут матча. Да и ладно. Самая первая, наверное, такая крутая федерация, о которой все узнали, это WCW, которая появилась в Штатах, конечно же, и гремела на протяжении многих лет. Потом появился такой предприимчивый парень по имени Винс Макмен, который решил просто создать конкуренцию WCW. My testicles are the size of grapefruits. Whoa! И до сих пор его продукт WWE является самым титаническим рестлингом во всей мировой истории. В Японии же, к примеру, рестлинг очень популярен тоже, там есть куча промоушенов, но там это расценивается как целая культура. Ну, в России такого отношения нет, конечно же. Но мы надеемся, что в скором времени, ну, если взять того, с чего начинали, и взять то, что есть сейчас, это все-таки огромный прорыв. В 2003 году официально состоялось первое шоу, оно называлось «Зона физических наказаний». Есть такой человек, Вадим Корягин. Сейчас он находится не в России, он является основателем и президентом Независимой Федерации Рестлинга. Тогда он набрал пацанов-энтузиастов, которые, смотря рестлинг по телевизору, просто тоже хотели. Он кинул клич на каком-то интернет-форуме, потренировал и сделал вот первое шоу, на которое, на удивление, тогда даже их собралось, я не знаю, ну, человек, может быть, 100, наверное, тоже. Выглядело, конечно, это крайне по-деревенски, потому что все было своими силами, все Вадим оплачивал из своего кармана. То есть, если бы не Корягин, то рестлинга в России не было бы, наверное, вообще. Ну, а когда вы в первый раз услышали, узнали вообще про рестлинг? Когда приехали японцы. Ну, это где-то, в конце 80-х. Это да, это было. Приезжали звезды японского, американского рестлинга, и они боролись, но с нашими именно борцами. То есть они не были рестлерами, но тогда это произвело охрененное впечатление. Если бы кто-то, человек с деньгами за это взялся бы на тот момент, сейчас бы рестлинг в России был бы просто мега популярным и прибыльным бизнесом. Получают ли что-нибудь рестлеры за ВХД? Когда как? То есть правильно ли я понимаю, что большинство рестлеров совмещают это с другой обычной работой? Ну, естественно. Сейчас, на данный момент, я работаю на складе. В зале, тренером. Я работаю в отделе защиты информации. В жизни я фотограф, дизайнер. Если вот так по мне судить, да, кем я могу работать? Я могу быть дворником, грузчиком и, наверное, все. Но на самом деле я школьный учитель. Вот. Я преподаю физкультуру и историю. Выравниваемся по линии сразу. Никто ничего не знает, никто ничего не догадывается. Все мои профили в соцсетях закрытые. И, в принципе, я не попадусь вот так им на глаза. Что, если они это увидят? Я не знаю, что будет, если они это увидят, но, скорее всего, от руководства мне скажут, что я пропагандирую насилие. Давно, еще в 2012 году, или в 2013, один парень подошел ко мне в школе и сказал то, что я вас видел. Где видел? Я тут 2 года, что-то меня видел. Он такой, нет, я вас видел в интернете. Я такой, да ну, типа, максимально начинаю отговариваться. Ну и вот это, когда ты максимально все отрицаешь, что он, естественно, пошел домой, перепроверил все. На следующий день он принес распечатанный скриншот с видео со мной. Типа, вот, он начал бегать по школе, всем орать об этом. Снимал мне дома видосы, как он там под мою музыкальную тему скачет по коридору. И я просто не знал, как от него отвязаться. Ну, он ушел в другую школу, и я больше не был учителем.
Очень многие не любят сравнение рестлинга с чем-то там, театральным, актерским. Это основная составляющая. Твоя задача на ринге – это показать какой-то мини-фильм, в котором есть завязка, есть развязка, есть положительный персонаж, есть отрицательный персонаж. Что-то происходит. Главное показать противостояние, ну, грубо говоря, от добра со злом. Приветствую! Первая в России независимая федерация Отрицательный персонаж — это хил, положительный персонаж — это фейс. Букеры — это для того, чтобы все поняли, я скажу, что это сценаристы. Кейфэп — это скрытность от зрителей. Если зритель думает, что ты отрицательный, ты должен себя вести как отрицательный персонаж везде. В интернете, при личной встрече с ними и так далее. И никогда не раскрывать внутреннюю составляющую. На ринге меня зовут Пайпер Свит. А про реальную жизнь расскажете? К сожалению, нет. Свою реальную жизнь я особо не раскрываю. Так что да, я просто есть. Зрители хотят видеть зрелище. Если бы они хотели увидеть именно непосредственно соревнования, они пошли бы на ММА, на что-нибудь еще. Был бой Дацика с Александром Емельяненко, и я ждал посмотреть, мне было интересно, что же случится. Я ждал очень долго, а бой длился всего 1 раунд. То есть я не получил ту долю удовольствия, сколько я это ждал и сколько это длилось. В рестлинге такого быть не может. Если это событие раскручивается довольно долго, значит, это и зрелище будет довольно долго длиться. Соответственно, зрители знают, за что они платят. Для нас это в первую очередь спорт. Рестлинг — это самый настоящий спорт, я считаю. Это искусство. Шоу — понятие коммерческое, спорт — понятие соревнования. Ну, вообще рестлинг для меня это как бы жизнь. Если как бы я не занимаюсь рестлингом, я не могу найти что-то для себя еще другое. Я считаю, что это искусство. Это и физический труд, физическая работа, это и большие эмоции, это интересная очень работа творческая. Поэтому вот эта совокупность, именно то, что здесь все есть в одном месте, вот это мне очень нравится. Это все свое время посвящаю вообще. Да, он даст автограф моему сыну. Конечно, сейчас, если выйдет, увидим. Этот парень уже выступал. Я знаю. Ну, у нас вообще как бы дебют с 18 лет может быть. Сейчас самый возрастной, ну, до 40. Вот кто у нас есть, 37-38 максимум. Межгендерные матчи, то есть они бывают как 1 на 1, так и командными. Я выступаю на данный момент 2 года с копейками. Ну, какую-то известность в каких-то узких кругах, да. По большей части, как ни странно, за рубежом, потому что помимо классических матчей я делаю дезматчи. То есть это когда используются всякие люминесцентные лампы, колющие, режущие предметы, и по какой-то причине именно вот это движение больше выстреливает в зарубежном рестлинге. Ультра-дезматч, что там все ждут кровь. Это безумно экстремально, но сам в этом принимать участие я абсолютно не хочу. А это ребята используют в хардкорных матчах, то есть это реально колючая проволока, а уголки не сточены. Вот, у нас вот эта хрень, да, мачете, оно слегка заточенное. У нас есть такой парень, он нагло шибанутый. То он просто берет, короче, вот эту штуку, подходит к человеку сзади и просто режет ему нахрен лоб. Вот, это жестко. Я не хочу такую хрень принимать на самом деле, потому что, я и так не слишком красивый, но, да, это вот, ему мамка говорит, что он красивый, даже моя. Вот, что еще? Когда ты посмотришь видео с собой, когда ты послушаешь зрительскую реакцию, ты испытываешь какое-то чувство удовлетворения. Значит, ты сделал все правильно, ты не зря тренировался, и тебе надо двигаться дальше.
тайминга успели? Что должно произойти вообще, чтобы ты ушел? Я должен умереть. Спина как нормально? Неожиданно вообще. Думаю, так тяжело будет тебя поднять, как низ. Я просто спиной месяц валялся. Думал, все, умру. У меня много раз было такое, что я решал, все, я завяжу с этим до конца. И многие люди такие, нахрена тебе это все надо? И я сам не могу ответить на вопрос, нахрена оно мне все надо. Я просто хочу, и пока у меня есть возможность, я буду это делать. Это была охуенно, красавчик. Что-то меня пожалел, надо эту суп совсем. Вот это все равно, что спросить у наркомана, да, будучи самим не пробующим наркотики, в чем кайф. Вот он будет описывать, и не поймешь. Вот так же и здесь. Да, здесь ты должен много тренироваться, чтобы показать на ринге годный матч. Чтобы когда-нибудь, когда спросили, что такое рестлинг, и хоть кто-то, один, а может двое, у них в памяти будет всплывать моя размалеванная рожа, и что я делал здесь. И сказали, блин, так это ж он. Вот.